И всем привет, поняши! Меня зовут Мила, и вы на канале NLP Daisy Marcellus. Я знаю, как вы соскучились по видео на интересные темы, но конкретно в этом ролике я бы хотела поговорить с вами на очень интересную тему, которую я сама решила поднять на своем канале после того, как услышала о кое-каком событии у Ульяны с канала Snowshine. Поэтому сегодня я бы хотела поговорить с вами на тему творческий кризис, что это такое, почему он настигает творческих деятелей, в нашем случае NLP-блогеров, и как же с ним бороться. Если касаться конкретного и четкого определения, что такое творческий кризис, то творческий кризис – это состояние, в котором автор теряет способность создавать новые произведения или переживает творческий спад. Простыми словами, это состояние, когда ты просто не можешь творить, когда у тебя отсутствует к этому какая-либо тяга, мотивация или даже желание. То есть как бы ты ни старался в нашем случае делать фотографии с пони, создавать ролики для YouTube, ты просто не можешь это сделать, не можешь говорить на камеру. И однажды у меня уже был такой мини-творческий кризис, но, к счастью, я его пережила достаточно быстро и легко. У меня не вышло только 2 или даже одно видео по расписанию, и я поняла, что это творческий кризис именно потому, что сколько бы я ни старалась придумать идеи для видео, записать ролики на те темы, которые можно было взять у других людей, я просто не могла этого сделать, не понимала почему, я просто не могла настроить свою речь для камеры, не могла составить сценарий, не могла монтировать, потому что не было желания. И я приняла решение взять себе мини-отпуск в 1 неделю, а затем вышла из этого творческого кризиса и снова начала творить. Так вот, из определения четко выходят причины, почему же людей настигает творческий кризис, но перед тем, как их озвучить, я бы хотела поговорить о том, какой процент NLP-блогеров задевает творческий кризис, и, наверное, нужно сказать, что это достаточно крупная проблема среди нашего общества, потому что коллекционирование, видеоблогинг – это такая шаткая тема, которая нельзя ни в коем случае называть своей жизнью. Это только хобби, это не то, ради чего стоит жить, и уж точно не то, на что нужно тратить свою жизнь. Очень часто бывает такое, что некоторые NLP-блогеры говорят о том, что они уходят с NLP YouTube или с Инстаграма, а затем через неделю или даже месяц возвращаются и говорят то, что у меня для вас куча идей, куча вдохновений, теперь все хорошо, и я готов снова вас радовать своими видео и стараниями. И это вот как раз-таки момент, когда человек пережил творческий кризис. Собственно, почему же человек может пережить творческий кризис и почему он может настигнуть его? Первое – это усталость. Никогда, ни в коем случае, какая бы ни была у вас трудная работа, учеба, хобби, никогда нельзя себя перенагружать. Всегда нужно выделять себе определенное время, желательно даже не 12 часов работы и совсем немного, либо разграничивать ее как-то на периоды, чтобы между этим процессом, рабочим процессом, у вас было время отойти от этого, думать совершенно о других вещах. Элементарно, когда я, допустим, монтирую свои видео, я могу помонтировать минут 40, понять, что мне уже очень тяжело, посмотреть буквально какое-нибудь 10-минутное видео на YouTube или полистать просто ленту в Instagram, почитать книгу, и после этого я с новым зарядом энергии вступаю в бой и продолжаю работать. И советую вам тоже так делать, то есть либо работайте в строгом распорядке, либо делайте частые перерывы, если понимаете, что у вас очень трудная работа и вы не отделаетесь
тем, что будете просто безостановочно работать. Ну и также, что я вам обязательно посоветую, и я очень часто пользуюсь таким советом, это ни в коем случае не засиживайтесь за своей работой допоздна. Жертвовать своим сном это очень-очень плохо, потому что если вы спите мало, вы не работоспособны. Если вы ложитесь поздно, то вы просыпаетесь также поздно и просто теряете весь день сквозь пальцы. Поэтому, если вы понимаете то, что процесс съемки или монтажа затягивается до 12 ночи и продолжается и дальше, то откладывайте все на утро. Лучше вы встанете с утра с чистыми мозгами и с полной жизненной энергией и начнете работать, чем выпьете просто все силы и с большей долей вероятности поработаете не так продуктивно и не так качественно, потому что, например, на моих видео, которые были смонтированы уже поздно ночью, это очень сильно сказывается, если я, допустим, монтировала их в уставшем состоянии. Следующая причина, почему у человека может настигнуть творческий кризис, это отсутствие мотивации. Отсутствие мотивации – это тоже очень большая проблема среди, в общем, творческих деятелей, не только наших ЛМП-блогеров. И хочу сказать, что когда я только вступала в этот постоянный график выхода роликов, когда мои видео только начали выходить по 2 раза в неделю, когда мои видео практически не набирали просмотров, то есть я выпускаю видео уже месяц, а люди реально просто не смотрят, у меня не приходят никакие результаты моей работы, я очень сильно огорчилась, думала то, что зачем тогда я стараюсь, если я понимаю, что я ни к чему не иду. Но, к счастью, потом все это очень быстро разгладилось, и у меня появилась дальше мотивация работать и трудиться для вас. Но очень важно иметь постоянно цели, какие-то причины, почему вы работаете. То есть нельзя просто сесть и начать, допустим, рисовать. У вас должна быть обязательно какая-то цель. Будь то этот рисунок вы подарите маме на день рождения, или за этот рисунок вам заплатят деньги. И последний пункт, причина, это индивидуальные особенности. Чаще всего сюда входит перевозбужденность, какое-то неуравновешенное состояние. То есть люди, которые более подвержены каким-то депрессиям, нервным расстройствам, вспышкам гнева или других эмоций, они чаще всего также могут очень резко прекратить свою работу, не понимать, для чего они это делают, зачем, если они ничего не получают. Но чаще всего, опять-таки, все эти мысли посещают людей только когда они находятся в этом состоянии. В моем случае, когда я понимаю, что я очень устала, что мне реально иногда хочется просто сесть и поплакать, а я даже не могу этого сделать, обязательно раз в неделю, бывает даже то, что 2, я иду на залив. Я живу рядом с Финским заливом и провожаю там закат. Когда я сижу рядом с Финским заливом, меня посещают какие-то такие новые мысли. Я словно понимаю, что мне делать, нахожу решение всех своих проблем. И очень рекомендую вам как раз-таки, если вы подвержены каким-то таким ситуациям, тоже находить свою музу, своего утешителя, который всегда будет готов вам помочь, или место, где вы всегда будете обретать покой. Ну а теперь самое главное – это как же выйти из творческого кризиса. Безусловно, люди сами выходят из творческого кризиса, но кого-то он настигает на очень долгое время. И ждать, когда он просто уйдет от вас без вашей помощи, не всегда продуктивно. И первое, что я вам в том числе советую сделать, это отдохнуть. Отдохнуть так, чтобы у вас не было даже и мысли о работе. То есть в моем случае, как я это делаю, я периодически опять-таки хожу к заливу, и там я просто реально не думаю о том, что у меня есть увлечение, о том, что мне нужно работать. И мне становится от этого проще. Я понимаю, что на меня ничего не давит. Я понимаю, что я реально спокойна, свободна и готова заниматься какими-то вещами другими. И выплывающий следующий пункт – это другое занятие. Почитайте книгу,
А желательно вообще выйдите из дома, съездите погулять, съездите в магазин, походите по каким-то красивым местам, позовите подругу или друга погулять. То есть сделайте то, чтобы у вас даже мысли о работе не посещали и чтобы вы были заняты чем-то другим. Очень наглядный пример творческого кризиса, который решился с помощью отдыха, можно пронаблюдать в мультике «Ведьмина служба доставки», когда у Кики случился творческий кризис, так скажем, и она просто потеряла свою способность летать на метле, разговаривать со своим котом Зизи, и из-за того, что она не могла летать на метле, не могла колдовать в том числе, она не могла работать, ее это очень тревожило, потому что ведьмина способность колдовать у нее была с рождения, и как бы она ни пыталась научиться летать, она все в итоге довела до того, что просто сломала свою метлу. И позже к ней приехала ее знакомая, которая ей помогла временем раньше, и она просто увезла ее в деревню, попить чай, напечь блинчиков, поспать, порисовать картину. И на следующий день Кики спокойно смогла уже летать на своей метле. Вот. И, как сказала ее знакомая, иногда бывает так, что просто ничего не могу рисовать, просто вот кисть даже в руке не держится. Тогда я просто убираю все в сторону и увлекаюсь чем-то другим. Ну и для профилактики сейчас я вам посоветую какие-то свои советы и типичные, чтобы предотвратить творческий кризис. И первый мой совет – это не перенапрягаться и не работать так, чтобы потом вы просто падали в обморок от усталости. Это очень важно, и я была в таком состоянии вот как раз-таки в первый свой творческий кризис, когда поняла, что просто не могу работать, потому что у меня тогда выходило еще 2 ролика в неделю, и я понимала, что мне нужно работать в 2 раза эффективней, да еще у меня и выходные никак не высвобождались, потому что видео было в понедельник, и, собственно, мне его нужно было обязательно сделать в выходные. Всегда давайте себе отдых. Если понимаете, что устали, отдохните. Иногда это очень граничит с ленью, но лень и усталость легко отличить. Следующий пункт – это планируйте свою работу, то есть сделайте себе четкий график работы. Не работайте тогда, когда вы понимаете то, что вам скоро уходить или сейчас неподходящее время. Четко распланируйте, когда вы работаете, сколько вы работаете или до какого результата вы работаете. И последнее – это давайте себе постоянный отдых. Советую вот то, что делаю я, это каждую неделю ходите в какое-то место, где просто вы будете как будто бы медитировать, у вас будут новые мысли в голове, вы будете думать, что ваших проблем нету, или будете находить там решение абсолютно любой проблемы, и тогда у вас все будет хорошо, и творческий кризис вас не настигнет. Ну что же, поняши, я очень рада тому, что вы посмотрели мое новое видео. Надеюсь, что оно вам понравилось. И, кстати, оцените свет. У меня в комнате теперь есть почти что профессиональный белый свет. Надеюсь, что он спас мое видео от зернистости из-за дождливой погоды. Пишите обязательно свои идеи для новых роликов или желаемые идеи. И спасибо большое за просмотр. Я вас очень сильно люблю. И всем пока-пока.